для вас откроем мы сказочную дверь. Там добрые герои, ты только в это верь. Чудес на свете много, и в нашей сказке есть. Ну что, друзья, в дорогу войдем в волшебный лес. Начинаем наше злодейское совещание. Кикимора тут? Тутчки я. А Леший? Леший? Ась, кто меня звал? Хватит спать, старый пень. Скоро праздник Новый год наступит. У нас ни одной гадости, ни пакости, ничего не готово. Дед Мороз со Снегурочками готовит всякое угощение для ребят. Ваши предложения какие? Ну, можно Кощея в гости позвать и повеселиться в твоей избушке на курьих ножках. Из лягушек супчик товаристый сварим на болотной водице. А я пень трухлявый принесу из лесу, будет у нас вкусный тортик. Погрызем, порадуемся. Зачем тебе мандарины? Не согласна с вами, неинтересные ваши предложения. Не хочу я так. Я хочу быть Снегуркой, чтобы Дед Мороз отдал мне все подарки. Да какая же с тебя Снегурочка? Ты посмотри на себя, ты вон какая страшная. А я все придумала. Я переоденусь и буду Снегурочкой. Ну ты хитрая, бабуся-ягуся. Хитра, да не очень. А с настоящей Снегурочкой-то что делать? А я тоже придумала. Я ее заберу к себе. В лес дремучий, в свою избушку на курьих ножках и запру ее там. Снегурочка! Снегурочка! Иду, иду, Дедушка Мороз. А, помогите, спасите! Ах, я сейчас поколдую, поколдую. Помоги мне, Ширли-Мырли, в Снегурочку превратиться. Я хочу быть Снегурочкой, хочу волшебство, волшебная моя метелка, помоги мне, пожалуйста. Здравствуйте, мои друзья! Незаметно год прошел, к вам на праздник я пришел. Ой, здравствуй, моя внученька Снегурушка! Сама пришла на праздник, и подружек-то ты своих привела, красавец. Да, здравствуй, Дед Мороз. Я твоя Снегурочка. К тебе на праздник пришла. За подарками. Как это за подарками? Ты такая умница, помогаешь мне во всем. С детишками играешь, танцуешь. Ну-ка, расскажи-ка ребяткам стишок. Ой, стишок, стишок. Сейчас вспомню. Наступает Новый год. Праздник нам приходит. Принесет он лягушек, букашек и старые игрушки. Фу, странные какие-то стихи у тебя, непонятные. Да и на Снегурочку ты не похожа. Нет, я Снегурочка. Посмотри на меня, какая я красавица. Корона у меня какая. Я умница-разумница. О, раз ты такая умница-разумница, отгадаешь мои загадки? Отгадаю. А да. Вы мне поможете? Сейчас готовы? Готовы. Чтобы светлой сделать ночь, надо дедушке помочь. Говорят, все дети в праздник хором елочка погаснет. Как это? Ну-ка, как правильно? Не... Погасни. Ты глянь, зажгись правильно. Кто он с белой бородой? Сам румяный и седой. Он всех лучше и добрее, догадались? Бармалей! Ой, неправильно! Дедушка Мороз! Вот она, красавица, вся переливается. Принесли ее с мороза. Это дерево?
Березка. Береза, березка. Неправильно, ну-ка подумайте. Правильно, Дедушка Мороз. Ёлка, правильный ответ. Кто помощник Деда Мороза? Кто с морковкой вместо носа? Кто весь белый, чистый, свежий? Кто из снега сделан? Леший! Леший! Папа, леший! Нет, не леший! Леший? Нет! Леший? Снеговик! Нет, что-то странное с моей Снегуркой творится. И не похожа она на себя, не похожа. Похожа, Не похожа. Похожа. Дед Мороз, красный нос! Это настоящая Снегурочка! А вы снежинки, подружки! Ха! Вот я сейчас и проверю. Моя внученька Снегурушка очень красиво танцевать умеет. Заиграет сейчас волшебная музыка. Закружится Снегурочка в танце. Вот я и узнаю, моя ли это внученька. Опять у вас проделки козни стоите, да, баба Яга Леша и Кикимар? Узнал я тебя, негодница! Где моя внучка Снегурушка? А мы тоже очень праздника хотим! А где же тогда моя внучка Снегурушка? Вы ее похитили? Ну-ка возвращайте мою внучку! Да, у Снегурочки платье красивое, модное. Она научит меня модницей добыть. А мне песенки веселые споет, да сказки расскажет. Не отдадим вам девчонку. А если я вас научу елку волшебную зажигать? Подумаю. Ну, подумаем. Давайте повторяйте все за мной. Ну-ка, елка, улыбнись. Ну-ка, елка, улыбнись. Ну-ка, елка, встрепенись. Ну-ка, елка, свернись! Ну-ка, елка, раз, два, три! Светом радости гори! Гори, гори, гори! Ура! Ура! Ну что, радостно вам, а внучке-то моей? Тяжело там в избушке-то, пленнице-то моей! Ну-ка, давай, баба Яга, возвращай мне, давайте возвращайте мою внученьку мне. Ну ладно, дедушка, не ворчи, не ворчи. Эй, Кикимор и Леший, ведите нашу пленницу. Да пожалуйста, пожалуйста. Здравствуй, внученька. Здравствуй, Дедушка Мороз. Как ты? Плохо и скучно мне было в темной избушке, но теперь я с вами, и мне ничего не страшно. Ну что, накажем наших обидчиц бесстыжих? Новый год – добрый праздник. Давай, Дедушка Мороз, простим. Простим, хорошо, простим. Ну что, нам пора отправляться поздравлять других деток с Новым годом. С Новым годом! С новым счастьем! Всем новогоднего настроения! Ура! Ура! Ура!